О, ребята, физкульт, привет. Идем по морю. Пьяных нет, блин, нету пьяных. Знаете почему? Вот это был тут один крендель, самый пьяный. И вот так вот с ним поступили. Теперь всех пугают. Да, от алкоголя одна беда. Будешь пить, будешь вот так вот висеть. Все остальное уже акулы съели. Давайте, всем привет.